попутным ветром силой около 5 метров в секунду. Превышает 8 километров в час. При этом управление происходит поворотом основного мотора. Резервный мотор работает на полную мощность и закреплен зажимным винтом в определенном положении. Немножко не по диаметральной плоскости судна, с тем, чтобы компенсировать реактивный момент, вращающий момент вокруг вертикальной оси, из-за того, что он не по центру судна установлен. Ну, в общем и целом, пока нормально. После ремонта моторчик показывает себя хорошо. Возможно, он тут и пригодится еще в качестве запасного. Лучше, чтобы не пригодился, но